Лес изменился. Вокруг высокая трава. Деревья покрыты листвой. В лесу много кустов черники. Скоро будут ягоды. Температура воздуха плюс 27. Отправляюсь проведать дом-шалаш. По дороге замечаю сухую еловую ветку. Отлично подойдет для розжига костра, беру ее с собой. Также с упавшей березы забираю огромный пласт коры. Подойдет идеально вместо бумаги. Впереди вижу наш мост. Воды намного меньше. Летом лес другой, много живности. Огромный муравейник посреди леса напоминает наш мегаполис, где все куда-то спешат и каждый занят своим делом. Вот он наш домик. Все на месте. Практически идеально отстоял зиму. Какие изменения я вижу? На земле лежит наш стол. Мы его оставляли в вертикальном положении. Скорее всего, растаял снег, и он упал на бок. Также наши тарелки лежат между бревен, хотя мы их оставляли сверху. Видимо, ветром оторвало нашу пленку в некоторых местах. Умывальник, шампура и держатель чайника на месте. Надо разжечь костер и что-нибудь приготовить. Очень жарко, как раз умывальник кстати. Наливаю воду для того, чтобы помыть руки и умыться. Ухожу за дровами. Вокруг все сухое, в том числе и ветки с одной стороны, это очень хорошо, с другой мох на земле сухой. Перед тем, как разжечь костер, я решил убрать мох и прокопать вглубь до земли. Раскапывая мох, я понял, что он уходит глубоко вниз. Если разжечь огонь, он прогорит вглубь, и его сложно будет потушить.
Рядом воды нет. В прудике вода высохла. Затушить обильный костер будет проблематично. Поэтому заготавливаю дрова для следующего похода. С собой я не взял степлер, поэтому не могу произвести качественный ремонт. Чтобы не оставлять пленку в таком виде, я решил вытащить гвоздь и прибить ветку, которая будет держать пленку по всей длине и не даст ей вырваться. Заготовил дрова, немного подремонтировал дом. Небольшой перекус. Очень жарко. Вокруг комары. Не дают насладиться красотами леса. В походе зимой намного лучше. Нет комаров, клещей и ядовитых змей. Летом в лесу надо быть готовым к любой ситуации. Поэтому одежда должна быть соответствующая для комфортного пребывания. Зимой мы потеряли чехол для штатива. Кажется нереальным его найти среди травы и мха, но спустя некоторое время среди зелени замечаю черное пятно. Подхожу ближе и вижу свою вещь. Приятно найти ее. Лес не стал забирать себе. До скорых встреч, друзья, на канале «Время путешествий».